То, что вы видите у меня за спиной, это мы решили очень сильно вернуться к истокам бренда, к истокам завода, и не побоялись вернуть тот герб, который был в самом начале основания компании, когда носили Бубко в рубеже 19-20 веков, был нарисован этот герб, на котором изображен благородный олень, одной копытой опирающийся на бочку пива. Этот герб.